Ребята, всем привет! Все сталкивались, что такое в автомобиле подвесной потолок. Вот так он выглядит. Будем от этого избавляться. Почему он ведет себя со временем вот так? Все очень просто. Существует маленькая прослойка поролона, который просто со временем портится, скатывается и отрывается от него ткань. Ну и соответственно отрывается от потолка. Это мы сейчас все сдираем, будем чистить. Чистят по-разному, кто щеткой, кто чем. В данном случае у нас в принципе бумажный потолок. Мы его пропитаем клеем и начнем клеить новую ткань. Ткань мы выбрали под Алькантару. Интересная такая ткань, не дешевая. Поехали.